Я костров разводил немало, чтоб судьбу свою рассмотреть. Приходили ко мне, бывало, люди душу со мной согреть. Пили чай непроглядной ночью и подбрасывали дрова, и костер из последней мочи ел засохшие дерева. И молчали глаза, молчали, и лишались в молчанье сна, будто в этом костре и чае жизнь была их заключена. И сейчас постоянно тянет свет таинственного костра, что горит для других в тумане и сближает их до утра. Я-то верил, что так и было, это было почти вчера. И пока зола не остыла, я опять сижу у костра. Я опять сижу у костра.